программа «Донбасс Реалии». Я Алексей Мацука. Приветствую вас. Пропускная система, зоны и стена – эти слова не из книги «Архипелаг ГУЛАГ», а реалии современной Украины. После начала вооруженного конфликта на Донбассе в 2014 году Украина решила ввести режим контрольно-пропускной системы с оккупированными районами Донецкой и Луганской областей. На языке чиновников этот режим называется обновленный порядок въезда на неконтролируемую территорию и выезда из нее граждан Украины и иностранцев. Документ опубликован на сайте Службы безопасности Украины на украинском и английском языках. Нормативный акт состоит из 11 пунктов и указывает на процедуру пересечения блокпостов и описывает условия проезда в оккупированные зоны и назад. С момента введения особого порядка въезда и выезда, в обществе не прекращаются споры о целесообразности и необходимости существования данного регламента. Здесь речь идет и о коррупции, и о нарушении прав граждан, и об усложнении без того безрадостных будней людей, которые столкнулись с настоящей войной лицом к лицу. Об этом будем говорить сегодня и мы. Но вначале наш сюжет из украинского Артемовска, где граждане Украины пытаются получать пропуски в зону Б. Так теперь официально называется областной центр города Донецк. В центре Артемовска с раннего утра толпа народу, люди приехали из разных городов, чтобы получить маленький кусочек картона, пропуск на неподконтрольной украинской власти территории. Внутри помещения, где выдают пропуска, пара благодарностей на видном месте. Но люди снаружи отнюдь не благодарны. Уже два месяца я ходила сюда, сдавала документы, не могла получить. Это большая очередина была потом сюда нереально было попасть, потом опять пыталась получить, уже сколько времени я получаю, сдаю, получаю, сдаю документы. Многим из приезжих просто ночевать негде, поэтому рискуют остаться на улице. Мне 69 лет. Я приехала с Дебальцева. И вот уже два месяца хожу получить пропуск. Четыре раза прихожу, по четыре часа выстаю. А мне прихожу, нет пропуска. В субботу тут женщина была, и я ее попросила, говорю, мой номер узнай, как шо. Мы вместе с ней сдавали. Ее есть, а моего нет. И вот я опять приехала. Я у племянницы жила в дзержинский месяц. Вот приехала опять же. И вот не знаю, сегодня будет или нет? я тогда не знаю, что мне делать. А сегодня, если я до, 5, до 4, до 4, я не успею к ней поехать, мне негде тут жить. О нюансах получения бумажки рассказывает Артем из Горловки. В принципе, какие трудности? Ну, первое. Для того, чтобы узнать, хотя бы готов он или нет, надо приезжать. Потому что, ну, как бы, дозвониться нереально. Дозвониться нереально. Приезжать сюда надо, чтобы занять очередь, ну, чтобы быть в первых рядах. Ну, в первых рядах, там, первой десятка, первые десятки, ну, часов где-то в пять до полшестого. Раньше получить пропуск, чем за два месяца, это нереально, тоже ни для кого не секрет. Хотя, хотя, если я не ошибаюсь, государство установило срок 10 дней. В течение 10 дней но четко это прописало. Некоторые не ждут месяцами и решают вопрос за взятку. Называют цену от полтысячи гривен и выше. Но люди в очереди говорят, уже несколько раз приходили мошенники, собирали деньги и исчезали. О проблемах пропускной системы говорит и губернатор Донеччины. По словам Александра Кихтенко, страдают не только люди. Ну, была бы моя воля, я отменил бы сегодня пропускную систему, э, отменил бы выдачу этих пропусков, не, не мучил бы ни Служби безопасности Украины, ни людей, и сделал бы этот пропуск по э, паспорту гражданина Украины. Відповідно до наказу керівника АТО протязі 10 діб повинен бути видан, якщо подана заявка, пропуск. Це не виконується. Іде місяцями провірка бази, і люди не можуть попасти до себе додому. У нас є такий Бахмутський агросоюз, 92 тисячі свиней поголів'я. И каждый разу на кураху зупиняются фуры с фуражем. И, и не страждают от этой пропускной системы не только люди. Понимаете? Кажется, на местах многие понимают суть проблемы, но в Киеве пропускную систему отменять не спешат. Сергей Горбатенко для Донбасс Реалии, Радио Свобода. В студии Радио Свобода гость, адвокат и представитель общественной организации Центр правозащитных и законодательных инициатив Татьяна Иванова. Здравствуйте, Татьяна. Здравствуйте. Спасибо, что нашли время для Радио Свобода. Первый вопрос. Насколько обоснована сегодня существующая версия пропускной системы на оккупированные районы Донецка и Луганской областей или же это необходимость для защиты национальных интересов Украины? Знаете, работает уже много месяцев эта пропускная система, и за эти много месяцев мое мнение, которое было у меня в самом начале введения самой этой пропускной системы, так и не изменилось. В самом начале введения пропускной системы я говорила, что введение подобной пропускной системы никаким образом не защитит а, территорию Украины от проникновения на нее сепаратистов, экстремистов, а, бандитских элементов и никак не облегчит участь людей, которым нужно въехать в зону по каким-либо причинам, учитывая, что у людей там имущество либо забрать вещи, либо проведывать родственников, либо помочь там пожилым родителям. Это создаст только дополнительные проблемы. Как вы думаете, каковы настоящие мотивы представителей нынешней украинской власти для введения подобной практики? Я думаю, первоначальные мотивы были, конечно же, вот достичь той цели, о которой я сейчас говорю, что ее не достигли. Первоначально, скорее всего, мотивы были действительно отсеять проникновение на территорию Украины сепаратистских экстремистских элементов, Организовать это на практике надлежащим образом органы МВД и СБУ не смогли. В итоге это превратилось в очередную коррупционную систему, как у нас все в принципе то, чего касается государства. Существуют ли механизмы сегодня попасть человеку, который имеет официально этот элемент крепостного права, такой как прописка, да, это отдельная тема программы, необходима нам и отдельный разговор, я думаю, об институте прописки, который же фактически существует с советского времени. Итак, существует ли возможность человеку сегодня правовым способом попасть к себе домой в город Донецк, например? Возможность такая существует. Вот только реализовать эту возможность нужно иметь массу времени и еще больше терпения. Потому что Сроки выдачи этих пропусков, естественно, не соблюдаются. И не получают никто из людей, сдавший все документы, даже если они правильно оформлены, вовремя сданы, в сроки, установленные законом, люди пропуска не получают. Я скажу больше, что вводя эту систему пропусков, нужно было подумать, какое количество людей, государственных структур, будет занята этой проблемой выдачи пропусков. И, может быть, лучше усилия этих людей нужно было направить на то, чтобы создать реально списки, базы э, тех людей, которые на территории, где проходит антитеррористическая операция, занимаются нарушением уголовно-процессуального кодекса, и оставить пункты пропуска. Я за то, чтобы эти пункты пропуска остались. Я только против того, чтобы эти пропуска выдавались для того, чтобы пересечь эти пункты пропуска. И на этих пунктах пропуска работать СБУ по выявлению тех людей, которые действительно нарушают законодательство Украины. И я вас уверяю, если бы первые же автобусы, которые идут на территорию Украины, останавливались, выявлялись там люди, а для этого должна работать контрразведка и разведка СБУ, выявлялись люди, которые действительно занимаются нарушением закона, и из автобуса арестовывалось хотя бы 5-6 человек, то после 5-6 автобуса никто бы на территорию украины из сепаратистов экстремистов не ехал накануне программы мы с вами обсуждали ответ из министерства внутренних дел да, которые вы принесли в студию с перечнем сколько Нет, это не ответ это да у меня есть такой перечень это не ответ это я готовлю запрос министерства внутренних дел я посмотрела сколько статей уголовного кодекса у нас реально сейчас нарушается на территориях, где проходит антитеррористическая Членами операция. Членами группировок ДНР и ЛНР. Членами группировок ДНР и ЛНР. что минимум это 58 статей. Вот мы сейчас готовим запрос от общественной организации, сколько у нас реально возбуждено уголовных дел по каждой из этих 58 статей. Я думаю, такая статистика будет весьма показательно и интересна тем желающим вступить в вооруженные незаконные формирования. Однако, Пока таких цифр нет, я так понимаю. А пока таких цифр нет, и я не думаю, что такая статистика даже есть в МВД, что они ее сейчас ведут. Конкретно в разрезе каждой статьи, конкретно это касается, эта статья, выделить из этой статьи это было члены ЛНР, ДНР, либо это были другие граждане. Наши журналисты приготовили сюжет из севера Донецка, где из-за решения председателя Луганской областной государственной администрации Геннадия Москаля перекрыто все движение на оккупированную территорию. Экономика многих предприятий севера Луганщины пострадала. Сбыт продукции шел на Луганск. 12 мая глава Луганской области Геннадий Москаль своим распоряжением запретил проезд товаров и грузов на неподконтрольную Украине территорию. Спустя две недели обе стороны военного конфликта ощутили на себе его последствия. В областном департаменте агропромышленного развития сообщают, что два молокоперерабатывающие предприятия на контролируемой Украиной территории терпят колоссальные убытки. Да, львиную долю они поставляли в Луганск, Стаханов, Алчевск. Но последний месяц никто туда, согласно распоряжению губернатора, не возил. Крупные предприятия, которые находятся на неконтролируемых территориях, оказались в более выгодных условиях. Для них открыто железнодорожное сообщение. А так распоряжение главы областной военно-гражданской администрации никак не помешало их бизнесу. Предприятия, которые находятся на Окупованій території, але після того, як після бойових дій вони перереєструвалися на контрольовані Україною території, це крупні підприємства, Рувеньки, Антрацит, Свердловка, Антрацит, це Алчевський Коксохім, Алчевський метеорогійний. Комбінант луганськ тепловоз вони сплачують величезні податки на контрольованій Україні території. Вони сплачують в тому числі військовий податок. Для них за це було вирішення на державному рівні за погодженням з антитерористичним центром. Перетин линии розмежування э, дозволений, але тільки залізничним транспортом в областной военно-гражданской администрации признаются закрытие линии разграничения вынужденный шаг единственный до недавно действующий в Луганській области пункт пропуска постоянно обстреливается сепаратистами с нашего боку неодноразово на той бік э, були сигналы передавали через різних посередників якщо Припиняться обстрелы, этот режим будет послаблен набагато. То есть будет дозволен снова рух легковых автомобилей, автобусов и так далее. На жаль, у нас не, не только не послабилась, але и посилюється эскалация. Сам автор скандального распоряжения о запрете пересечения линии разграничения Геннадий Маскаль от комментариев отказался. Виктория Ковалева, Петр Ковалев для Донбасс Реалии, Радио Свобода. На скайп-связи со студией Радио Свобода известный дончанин и бывший народный депутат Украины Борис Колесников. Борис Викторович, добрый день. Добрый день. У нас сегодня тема программы о системе пропусков в Донецкую и Луганскую области, в частности на оккупированные районы. Скажите, если бы вы были сейчас во власти, как бы вы поступили в такой ситуации, когда в стране фактически нет войны, согласно официальных документов, а по факту умирают люди. Вы бы стали вводить подобную практику ограничения передвижения граждан Украины? Ну, я вообще-то глава оппозиционного правительства, могу сказать, что мы никогда не допустили бы такой ситуации в стране. А не то, что там вводить пропуск. Какие могут быть пропуска для граждан Украины? Ну, это вообще нонсенс. И вот эта группа 249, которая приняла этот закон, она же будет непосредственно отвечать за геноцид народов Донбасса. Борис Викторович, как вы думаете, какие истинные мотивы у представителей нынешней украинской власти для введения данного режима пропусков на территорию Донецкой и Луганской области? То есть понятно, что с одной стороны они пытаются продемонстрировать собственное желание сохранить национальную безопасность Украины, но часто от критиков данной системы звучит Звучат такие обвинения, что якобы вот не нужен Донбасс, нужно попрощаться, нужно забыть эту территорию и так далее. Действительно ли это так, с вашей точки зрения? Ну, это популистские заявления, они о чем не говорят. Это не им решать каким-то сегодняшним политикам. Сегодня они там по 5-6%, по а завтра они никто. Этот вопрос может решать украинский народ. Донбасс был, есть и будет э, украинской э, землей. С 1922 года всегда была Украинская ССР, за исключением Крыма и Западных областей, которые, соответственно, присоединились к 1939 году и 1954 году. Поэтому это даже не подлежит обсуждению. Так как власть банкрот политический, банкрот социальный, и банкрот экономический, и не из экономического банкротства наступают все остальные. Оно ищет популистские меры, как не обеспечив Действительно, охрану, если это АТО, а не война, в зоне АТО не обеспечив безопасность людей, они всячески пытаются блокировать их не выезд, не въезд дончан и зрителя э, Донецкой области. Поэтому это полная роспись в бессилии, собственно. Скажите такой вопрос. Оппозиционный блок заявляет часто о защите жителей Донбасса, их прав, социальных прав и прочих конституционных прав. Однако вот не попадались нам на глаза инициативы, связанные с вынужденными переселенцами. Какая роль граждан Украины, вынужденных переселенцев, отводится в вашей политической платформе на сегодняшний день? Мы готовим целый блок законопроект бесполезно понимать, мы можем обращаться только, они власть не поддержат. Из шести фракций в парламенте пять провластных, поэтому вся ответственность сложится безусловно на власть. Мы проработали, и Наталья Королевская на следующей неделе презентует систему защиты граждан, интересов граждан. От откровенного геноцида, от этого закона, который принят в последнее время, до э, всех вопросов, связанных с переселенцами, вынужденными переселенцами, я подчеркиваю, их не социальная защита, трудоустройство, пенсионному обслуживание, мы продолжим власти в, в следующую среду, ну, понедельник-выходной, получается. И последний вопрос, скажите, существует ли реально действующий механизм по отмене системы пропусков, насколько этот механизм вообще эффективен в нынешней политической конфигурации, либо это только останется политизация этого процесса. Ставим, и на следующей неделе наши представители в Европе будут поднимать этот вопрос. Нужно немедленное разблокирование местного населения, отмена пропусков, и мы будем всеми возможными и невозможными методами добиваться отмены пропусков. Но главное же не это, Алексей. Главное, что со слов тех же сотрудников украинских вооруженных сил, полное бесконтроль с вывоза вооружений в Украину. Что под, э, в самосвалах под металлоломом находятся сотни, стрелков, сотни единиц стрелкового оружия и более серьезного гранатомета, и более, и более, и более. То есть эта пропускная система вообще ничего не решает. И мирных людей касаться это не должно. Мы как раз об этом говорили месяц назад в программе «Донбасс Реалии». И нашим зрителям напомню, что выпуск на эту тему данной программы можно найти на сайте Радио Свобода. Борис Викторович, спасибо за участие в нашей сегодняшней программе. До свидания. Да. В студии Радио Свобода Татьяна Иванова, правозащитница, представитель общественной организации. Татьяна, скажите, насколько законны подобные заявления чиновников такого уровня, как Геннадий Москаль? Я знаю, недавно ваш коллега, тоже юрист, адвокат Олег Курчин, подал в суд исковое заявление на подобные действия. Который продемонстрировал Москаль. Насколько это находится в рамках правового поля сегодня, в стране, где фактически нет военного положения, но ведется война? Вот тут тоже очень интересный вопрос. У нас очень многие сейчас Говорят и чиновники, в том числе фразы, которые касаются военного положения. У нас есть пленные, оказывается, вместо заложников да, проходит антитеррористическая операция, но вместо заложников у нас пленные, хотя военного положения нет. А у нас по там, режиму военного времени принимаются какие-то нормативные акты постановления либо заявления делаются государственных служащих. И, конечно, это не в правовом поле. Я много раз говорила, что действительно у нас там в некоторых частях этих регионов идут военные действия. И нельзя эти военные действия называть проведением антитеррористической операции. И у нас будет вот такая путаница неразбериха, нарушение закона. Может быть, это выгодно как И раз, раз политическим До тех деятелям, пор, чтобы, пока, конечно, мы не начнем называть вещи своими вещи, именами. Да до тех пор, пока мы врем сами своему населению. Не может настолько власть врать своему населению. Но нужно все-таки набраться смелости и называть все своими именами. А более того, принимать законодательство в соответствии с того, что действительно происходит на этих территориях. Отсюда вот все последствия. Но ведь у нас же есть и фракция Блока Порошенко, которые представители достаточно активны на Донбассе. Сама помощь, насколько я знаю, формирует сейчас свои активные резервы в Донецкой области. Неужели нет на это просто политической воли? Это возвращаясь к моему вопросу о мотивах, о настоящих мотивах представителей украинского правительства, нынешних представителей. Ну... Я, к счастью, или к сожалению, не знаю, что больше: я не член Верховной Рады, я не депутат, я не член правительства, поэтому о а совсем настоящих мотивах мне как бы судить тяжело. Я могу а, о том, что я вижу с экрана в телевидении, о том, что я слышу от людей, делать выводы вот на основании этого, а, а исходя из того, что мы видим и что мы слышим, политической воли пока не прослеживается. Спасибо, Татьяна, за участие сегодня в программе «Радио Свобода». Зрителям напомню, что в эфире «Радио Свобода» была Татьяна Иванова, представитель общественной организации «Центр правозащитных и законодательных инициатив». Также напомню, что все выпуски программы «Донбасс Реалии» доступны на сайте «Радио Свобода» и в эфире ваших местных телеканалов. Обновляйте наши социальные сети, Twitter, Facebook, ВКонтакте и оставайтесь с нами на связи. До свидания.